вот, что первично, лес или климат. Значит, все-таки первичен лес, реки вторичные, и климат определяется лесом. Это первое утверждение. Второе утверждение, значит, касается малонарушенных экосистем. Когда говорят о старовозрастных лесах, это немножко вводит в заблуждение, потому что эта терминология идет от людей, кто рубит лес. В естественных экосистемах, значит, малонарушенные леса характеризуются распределением разных видов по возрастов. По возрастам есть и старые, и молодые. И возраст такой системы, он бесконечен. По крайней мере, имеет время жизни экосистемы десяток миллионов лет. Когда говорят, что старый возраст системы стареет, их надо вырубать, это системы нарушенные. Значит, не мало нарушенные системы, это те системы, которые имеют возможность самовосстановиться. Если система сильно нарушена, то она самовосстановиться не может, сколько бы вы ни ждали. Вот это как бы разница между мало нарушенной и сильно нарушенной системой. Это как разница между здоровым человеком и больным. А теперь, собственно, мой доклад. Значит, этот доклад задумывался изначально с акцентом на Эвенкию, потому что Эвенкия – это природный заповедник, практически нетронутая тайга, в нем занимает около 70% территории. Именно поэтому это сегодня самый экологически чистый регион не только в России, но и в мире. Но, однако, то, о чем я скажу, актуально не только для Эвенкии, но и для всех северных и арктических территорий России. Менее месяца назад была утверждена стратегия социально-экономического развития этих территорий и обеспечения национальной безопасности на период до 2035 года. Но в плане экологии этот документ содержит очень важный принципиальный недостаток, который ставит под угрозу его дальнейшую реализацию. И именно данная стратегия развития не учитывает определяющего влияния наземных естественных экосистем на окружающую среду и климат. При этом практически все северные арктические территории мало нарушенные. В документе предполагается создание особо охраняемых природных территорий, но открытым остается ключевой вопрос о том, какой размер такие территории должны иметь, чтобы региональный климат оставался пригодным для жизни. Остальные предложенные меры второстепенны и призваны бороться не с причинами, а с последствиями техногенных изменений. Нужно подчеркнуть, что при сохранении нынешней траектории развития региональные экологические проблемы будут только усугубляться. Окружающая среда будет деградировать до состояния абсолютно непригодного для проживания. Никакой адаптации к изменению климата невозможно, это я подчеркиваю. Приведу значит, два конкретных проекта, которые взаимно исключают друг друга. Во-первых, согласно официальных планах по Красноярскому краю, в Ангаро-Енисейском каскаде предполагается наличие 3 ГЭС. Это действующая Богучанская ГЭС и планируемая Нижнебогучанская и Матыгинская ГЭС. Во-вторых, предполагается строительство новых предприятий по переработке древесины. Одного в Богучанском, второго в Енисейском районе. В плане экологии реализация этих проектов приведет к маштабному уничтожению аборигенных лесов при Ангаре и южной части Евенкии. Это нарушит водный режим Ангары и Енисея, подорвет саму основу для гидроэнергетики Ангарского каскада ГЭС. На самом деле все эти проблемы мы уже регулярно наблюдаем. Уровень воды в Енисее испытывает экстремальные колебания. Летом прошлого года Енисей пересыхал, что вызвало изменения в логистике пассажирских и грузовых перевозок. Похожая ситуация была в 2012 году, но в позапрошлом году Енисей выходил из берегов. Именно сильные нарушения лесного покрова привели к тому, что дожди выпадают нерегулярно и в недостаточном количестве, а иногда наоборот с избытком, приводя к наводнениям. Промышленные рубки, частые пожары только усугубляют ситуацию. Они не позволяют лесу вовремя восстановиться, все больше и больше ослабляя его. Тогда пожары, засухи, наводнения становятся регулярными. В Красноярском крае появился инвазивный вид вредителя – уссурийский полиграф. И сегодня единственный способ его уничтожения – это рубки самого леса, которые даже не успевают проводить. Стремительно растущие экологические проблемы требуют скорейшего пересмотра политики в отношении предприятий лесопромышленного комплекса. Нужны не новые предприятия по заготовке древесины в нетронутой тайге, а реальное, я подчеркиваю, реальное лесовосстановление нарушенных территорий. С учетом того, что продукция лесопромышленного комплекса ориентирована в основном на экспорт, объемы лесозаготовок можно значительно сократить без ущерба для экономических потребностей населения России. Уничтожать малонарушенные леса все равно, что топить печь картинами из Третьяковской галереи. Стоимость участков малонарушенных лесных территорий, обладающих способностью регуляции климата, колоссально недооценены, поскольку в условиях глобального изменения климата эти территории перестают быть ресурсом. Государственная Дума
принимают федеральные законы, определяющие жизнь граждан нашей страны. Но эти законы не должны противоречить фундаментальным законам природы, которые имеют приоритет над законами юридическими. Законы природы нельзя нарушить в том смысле, что нарушение этих законов несовместимо с жизнью. Игнорирование законов природы не освобождает от ответственности. Природа наказывает за это. Деградация окружающей среды делает ее абсолютно непригодной для проживания человека. Необходимо, первое, срочно ввести мораторий на промышленные рубки, я подчеркиваю, промышленные рубки во всех северных арктических регионах. Второе, вокруг всех существующих заповедников расширить буферную зону, закрытую для промышленных рубок. Третье, привлечь Российскую академию наук к широкому междисциплинарному обсуждению результатов, полученных в рамках концепции биотической регуляции, и наметить пути выхода из сложившегося тупика. У России сегодня есть уникальный шанс провести работу над ошибками, не только над своими, но и над ошибками других стран. Чем дольше мы затягиваем решение о выделении климаторегулирующих лесов в отдельную категорию, тем сложнее будет решить стремительно нарастающие проблемы уничтожения пригодной для проживания среды обитания на нашей планете. Спасибо.